У селі Яковлівка у присутності вчителів, мешканців села та керівництва Лозівського району, 13 жовтня, було урочисто відкрито пам'ятну табличку учаснику антитерористичної операції Михайлові Михайлюку. В селі його пам'ятають доброю душевною талановитою людиною. Саме таким Михайло був і тоді, коли країна покликала на захист від проросійських терористичних угрупувань. Воїни, АТО ні на секунду не забувають хороброго побратима, який за час перебування в в Зоні бойових дій не користувався зброєю, так як Михайло і його родина віруючі люди. Але попри все, смерть не пошкодувала його. Присутні на урочистому мітингу з нагоди Дня захисника України та відкриття меморіальної дошки дякували батькам та братам Михайла Михайлюка за виховання справжнього патріота і захисника. Кадата навірно і, і мішини однокласники точно так же живут здесь в сілі И тоже никогда не могли подумати. То с ними в одном классе, за одной парты учился герой. Настоящий герой. Да, он был верующий человек. Да, он не хотел убивать никого. Но он приехал, и исполнил свой долг по-настоящему. Он погиб на моих глазах. И очень тяжело, когда твои земляки, я вам расскажу эту историю. Мы земляки, понимаете, мы лазовчане. И когда поступило известие, что едет... Позовчанин наш. Мы, конечно же, поехали повидаться, просто пожать руку, просто поговорить, как дела дома. Может, кто-то что-то знает. И когда получилась эта беда, он не прятался. Он никуда не убежал. Он героически отстоял ту технику, которую он привез туда. И эта техника была необходима нам. Я хочу вам, детки, сказать, Ничего нет дороже в этой жизни, чем мама, папа и твоя земля, на которой ты живешь. И ни один человек не имеет права ее у нас отобрать. Это наша земля. И мы ее должны бороныть и оберегать. Как можем. До конца. Как сделал это Миша Николаевич. Герои не умирают. Он всегда в наших сердцах. И всегда он здесь. И ваша школа, вы должны ей гордиться, с вашей школы вышло очень много знаменитых людей. И Миша и Михалюк, один из них. podusim, lintam sa podusim. Mamkos moja, nevaj meni, mamkos moja, nevaj meni, nevaj meni,